А откуда ваше движение? Вот то, как вы движетесь Джеймс на Браун сцене. говорил, когда у него спрашивают, вы, наверное, репетируете, французы там умные. Вот. Он говорит, pray, pray and pray. Lord, give me energy. То есть молюсь, молюсь, молюсь. Господи, так и я. Я всю жизнь был такой. Я себе сшил из белой простыни вот такой клеш и перед зеркалом, и я танцевал, значит, этот шейк, и все, и потом вышел в школе, я был самый главный на вечере. В 7 классе я выскочил. И все помнят до сих пор. Я любил это дело, поэтому все вышло. Всю жизнь мы плясали и на улицах, и все, вот это было вчера. И вот уже все очень быстро, ребята, кто там смотрит, все очень быстро, поэтому только бы успеть приготовиться.